Добро пожаловать на пожарную вышку номер 4. Вы на высоте 30 метров. Вокруг только глухой лес, туман и абсолютная изоляция. Ваша задача — следить за горизонтом. Но чтобы пережить этот месяц, строго соблюдайте правила. Правило первое. Если старая рация на столе вдруг заговорит вашим собственным голосом и попросит открыть люк в полу, потому что там внизу очень холодно, заприте люк на второй замок. Вы здесь абсолютно одни. Правило второе. Каждую ночь ровно в 3:00 прожектор на северной вышке начинает мигать азбукой Морзе. Не пытайтесь расшифровать послание. И главное, никогда не светите им в ответ. Северная вышка сгорела 5 лет назад. Правило третье. Если вы посмотрите в бинокль на кромку леса и заметите, что верхушки деревьев неестественно раскачиваются, хотя на улице полный штиль, немедленно задерните все шторы. То, что там идет, уже знает, что вы на него смотрите. Правило четвертое. Каждое утро спускайтесь и считайте свои следы на снегу вокруг опор вышки. Если следов стало в 2 раза больше, значит, этой ночью вы спали в кабине не одни. Вы дослушали инструкцию? Отлично. Только вот кто-то прямо сейчас очень тяжело и медленно поднимается по металлической лестнице. И люк не заперт.